Короче, вот я вернулся в свой отель, к своему бунгало. Вот так вот растут кокосы. Бамбук. Вот так вот они лазят за кокосами. Возможно будет. Ой, а я уже веревку сдернул. Ну, Денис уже приноровчился, видимо, уже такой лазит, как обезьяна по пальме. Да, очень верное наблюдение. Ничего нету сложного.